Всем доброе утро. 9 января. У нас да уже не 7:30, уже без 28. И мы сидим без света. Значит, во сколько? Я даже вот специально посмотрела, по-моему, в 00:01 включили ракетную опасность. Очень сильно бахало. Один раз бахало, потом второй раз бахало, даже второй раз попыталась снять, но камера не передает вообще этих звуков и плохо записала, поэтому я вам даже вставлять не буду. И что? И получается, куда-то попали, туда, куда не надо. Станции попали, одна что возле нас рядом. Ну, возле нас, да, рядом, и чуть-чуть другая туда подальше. Ну, в общем... Сидим без света. Свет так и не включили. Слава Богу, есть вода. Вода есть, да, но в доме холодно. Тут, в принципе, у всех отопление от электричества, от света, и поэтому холодно. Дом быстро... Ну, сейчас еще более-менее, ну, потому что мы там встали, пока оделись, покушали, еще более-менее в движении, нормально. Сейчас засядем, и на улице погода не ахти. Наверное, даже если бы был мороз, было бы получше. Сейчас там вроде плюс, но ночью был дождь. То 7:30 светло, а сейчас темнота. Ну да, на улице как бы уже было намного светлее в прошлые дни, а сейчас темно. И что я говорила? Ну на улице дождь, ветер, оно сейчас его все выдует, и замерзнем. Ну не замерзнем, есть камин. Папа сказал, если что, будем пробовать его топить, разжигать. Но будем надеяться, что свет, в принципе, включат. Но если не включат, значит, будем топить камином. Самое обидное, что я вот только утром поняла, что я даже ничего не смогу посидеть, порешать. Нет, ну почему? Я могу там географию, да, пописать, либо там математику я вчера пораспечатывала. Вчера не снимала видео, сидела за уроками, занималась. В принципе, я там пораспечатывала, я могу сесть, порешать. Но я хотела смотреть математику, смотреть. И, в принципе, как тут писать, если темно? И сегодня вроде как вот так вот и будет на улице. Ну, конечно, оно немножко посветлеет, но будет все равно темно, потому что пасмурно и дождь. Вот, ну, мама зажгла свечки. Папа говорит, нужно было свечки обычные покупать. А мы ему говорили, надо было покупать. А он сказал, ничего не будет, типа, не разводите панику. Так никто этих свечек не купил. Ну, то, что есть, зажгли. Телефоны разряжены, но пауэрбанк есть тоже разряженный почти. Ничего страшного, будем надеяться, что свет все-таки плюс слабый дождь. В скором времени включат. Вот свечечки. Вот этих свечечек было 3, но одна, я не знаю, она не зажигается, потому мама ее, походу, убрала. И включила плиту, чтобы немного хотя бы тепло шло. Но я, кстати, даже не испугалась. Я как-то так спала, мне что-то снилось. Я уже думала вставать, капать нос. И что-то, я не знаю почему, то ли мне приснилось, то ли не знаю, что типа будет ракетная опасность. Ну, скорее всего, приснилось. И потом только хоп, услышала сирену и вот начала бахать. Но бахала, конечно, вообще жестко. И летала, и бахала, и не испугалась даже. Я лежала, я даже не подумала, чтобы встать. Ну, я думала, ну, если что, ну, я вот одеялко так держала, если что, накроюсь. И все, нормально. Вот. Мне вроде даже тепло. Пока что. Я даже как-то так аж душно. Ничего, скоро будет холодно. Папа разжег камин. Сейчас пойдет уже за следующей, так сказать, партией дров. Уже ящик сожгли. Пойдет еще брать. У нас есть дрова на улице, но на улице дождь. И надо, наверное, их заносить в подвал, чтобы они сохли. На всякий случай.
потому что, ну, свет написали, может, появится только завтра. Я не знаю. Ой, ну здесь тепленько, хорошо возле камина. Буду греться. На улице, как вы видите, ужасная погода. Почти вот снег растаял, но ночью будет мороз. -6, по-моему. И типа это все замерзнет. Тут тоже кучу воды. Да, мне прикольно. Ну вот у нас есть дрова, вот там вот. Они, конечно же, все мокрые. Но в подвале вроде как есть сухие еще, но те тоже, я думаю, надо сушить, ну, потому что на всякий случай надо. Да, буду сидеть здесь. Здесь, ну, в целом в зале холодно, потому что здесь не отапливалось. Она была закрыта. Но вот если сидеть прямо возле камина, то тепло идет. В принципе, хорошо. Поэтому буду сидеть, греться, и когда смотришь так хорошо, так спокойно, ничего не раздражает. Телефон смотреть не буду, потому что его разряжу, и что я потом буду делать? Писать, читать тоже не могу, потому что темно. Потом буду сидеть, смотреть на огонь. Значит, что я сделала, чтобы мне было удобно? У нас была вот такая вот раскладушка. Я на ней в 24-м году весной спала в коридоре. Когда у нас были сильные обстрелы, я вот на ней ночевала в коридоре. Лечь на нее я не рискнула, потому что я боюсь, что она сложится, либо провалится, либо, короче, лучше не надо. Поэтому я ее застелила чистеньким. Ну, подушечка есть у меня, вот чтобы вот так вот ножки ставить и греть вот так. Класс. И здесь я сижу на кресле. На кресле у меня плед. Вот, так что мне тепленько. 3 часа. У нас все так же нету света. Но мы не унываем, сидим, греемся возле камина. И мама придумала поставить стол напротив окна в зале, и чтобы я могла пописать. И получается сколько? Откуда я начала? Наверное... вот это вот. И вот это вот столько я написала. На террасе здесь стояла полностью вода. Я выходила, ее пыталась как-то смести, но сколько получилось, а все, что осталось, оно у нас прям на глазах начало замерзать. Вот тут еще есть вода, но она уже скоро, я тоже думаю, замерзнет. На улице берется мороз. Я выходила к Семену, там очень холодно. Написали, что вроде как должны восстановить до 18:00. Ну, я не знаю, будет так или нет, но вроде как у нас улица так вот идет. Ну, типа, не параллельно, а как перпендикуляр такой. И там вроде как появляется свет. И у нас, то ли на улице писали, где-то есть свет. Ну, непонятно. Будем надеяться, что включат. Но суть в том, что в зале, где камин топится, там очень тепло, прям хорошо. А в целом в доме холодно. Хотя вот такие вот вытяжки есть, и вот тепло идет, получается, по потолку от камина, и должно быть тепло. Но почему-то холодно. Но я думаю, если бы не топилось, было бы еще холоднее. Семен пришел под окно и начал кричать. Просится в дом. Его, конечно же, сегодня никто не взял. Ну, потому что в доме почти как на улице, но я шучу. И, ну да, мама же поубирать не может, а он нанесет, он черный, он грязный весь, мокрый. Угу. И шерсти натрусит своей.
Бегемотик. Кс-кс-кс. Как тебя снять еще? Босинка. Кстати, Викуля сегодня приходила. Я вот здесь вот ее заметила. Она приходила, смотрела, что можно покушать. Семен, ты меня слышишь? Не понимает, походу, откуда ему стучат. Я здесь. Сёма. Кс-кс-кс. Ну, Сёма. Начало 5-го, и у нас включили свет. Даже не в 18:00, как писали раньше. Вот это очень радует. Так, сейчас вот у себя все включу и буду любоваться светом. Я за день уже одичали. Ой. Так. Ой, какая красота, господи. Сейчас и елку сразу. Все, что можно. Все. Слава богу, я боялась, я очень боюсь темноты. Я вот, прям ждала, когда потемнеет, и я начну сидеть и бояться. Ну, слава богу, включили. Сейчас быстро мама включила стиралку, перестирать вещи, потому что, не дай бог, еще выключат, надо быстро все поделать. Мама тебя испугала? Да, мама, короче, Семен... Просто мама довольная. Да, Семен, я ему вынесла кушать. Он кушает на будке, потому что там вот вода была. И, в общем, он начал кричать очень сильно. Я выглянула, он какой-то скрюченный. Потом уже увидела, там кошка была, он на кошку кричал. И я стучу Семён, тут начинает кричать мама. Я ничего не пойму, ну, в общем, дали свет, мама очень сильно обрадовалась.